Всем привет, с вами Диана Ми, и сегодня мы будем делать анбоксинг. Три точечки. Чего уже? Шарик лол! Да, у меня появился первый шарик лол. Это кукла лол. Такой шарик. Очень прикольный, я уже насмотрелась кучу видео. Это вот так, вот так, вот так. Итак, мы будем делать его распаковку. И посмотрим, какая это кукла. Кстати, знаешь, такой шарик лол, это такой шарик, в котором ты убираешь кучу слоев и находишь под каждым слоем сюрпризик. А самое ценное, это куколки лол первой серии. На упаковке нарисована лол, сюрприз с большими буквами, и нарисована девочка, русалочка. Она нам говорит, что в коллекции 45 штучек куколок. Справа от нее у нас нарисовано. Говорится, что это первая серия. Бутылочка нарисована. И сама змеечка, которая ее оттирает. Так, тут разное описание на английском языком. А тут у нас написано, что под каждым слоем находится сюрпризик. Под первым слоем мы найдем какое-то послание. Потом мы найдем наклейки, бутылочку, туфельки, одежду, аксессуар и саму куклу. Но эти куклы необычные. Если эту куклу накормить или опустить в холодную воду, с ней может что-то случиться, но я не скажу что. Так что мы начнем распаковочку. Мы отдираем первую змейку. Что мы снимаем? А вот наше секретное послание. Снежинка и котик нарисован. И написано Cool Cat. Крутой кот. Так, где мы? Следующая змейка. Вот она. Вот она. Котик пошурскается. Ну ладно. И мы находим наклейки, которые обозначают. Итак, я сейчас вам скажу, что это. Она может менять цвет в холодной воде, или плеваться, или пить, или плакать, если ее накормить или опустить в холодную воду. Вот наши наклеечки. Они чуть помятые, что так. Вот следующая змейка, она такая прикольненькая. Берем. По-моему, мы сейчас должны найти бутылочку нашей куколки. Сейчас. И она не хочет отдираться. Вот она, сюрприз-пакет. Вот у нас сюрприз-пакетик с бутылочкой. Он такой розовенький, и тут написано Low Surprise. Так, отдираем. Вау! Вау, он такая огромная. Я не знала, что такая огромная. Она такая красненькая, с отделениями. Сколько там воды. И такая белая крышечка. Такая с ручечкой. Класс. Так, следующая змейка. Вот она рядом. О, пошло. Хорошо разошлась. И убираем бумажку. Так, легко убралась. Пакетик. По-моему, здесь туфельки должны быть. Так. Ой, извините. Вот все наши сюрпризики. О, какие няшные туфельки. Такие беленькие все. У нас с такими розовыми ленточками. Круто. Вот. Так. Тут есть такая мяу. Такая куколка. Она говорит мяу. Она говорит hand in where, baby. Ну, я не помню. Я не знаю, как переводится. И последняя змейка. Мы доберемся до самого шарика. Нам надо ее снять. Так, вот крышечка. И тут должен быть наряд нашей куклы.
какой он классненький. Он как по цвету и под цвет нашей кружечки. Он белый с буковкой B, это значит, наверное, baby. И такими розовыми, такими красными полосочками. И это тоже красненькая, класс. Так, мы открываем шарик и куча сюрпризов. О, и ручечка сама. Так, вот. Это ее домик, это ее квартира, она тут может сидеть. У нее есть место для нашей кружечки. О, боже мой, сколько тут мусора уже набралось так быстро. Так, какой же у нее аксессуар? Вот он, аксессуарчик у нее есть какой-то. Ой, это сосочка. Это вот такая соска, маленькая, красненькая соска. Прикольно. Я уже в предвкушении, потому что тут находится сама куколка. Она говорит, выпусти меня отсюда. Она говорит, на английском это let me out of here. Раз, два, три. Какая холёсия. Вот такая куколка. С блондинистыми волосиками и снова же красными резиночками. Классно. Oh, yeah. Так, вот сама бумажка. Так, теперь давайте посмотрим, кто это. Это у нас... Она как бы черлидер. Она вот так, тун-тун-тун. Класс. А какая она у нас? Она популярная. Ну, то есть распространенная. Также в этой коллекции есть очень много разных других куколок. Вот моя. Да, вот она. И у нее своя сестричка маленькая. Я очень хотела бы из блескучих себе какую-нибудь вот эти все. Они очень прикольные, красивые, я видела. Так, давайте ее оденем. Возьмем мое платье. Так. Вот. Опа. Вот такая она теперь красивая. Туфельки. Так легко одевается. И держу моя хорошая девочка сосочку себе в ротик. Так. Опа. Вот такая она. Так. Наклеечки послания. Сейчас мы соберем. Вот мы ее посадим. А то я это посмотрю, как она тут садится. Вставим ее кружечку. И это ее собственная квартирка. Она здесь может жить. Сейчас я сложу этот шарик. Сейчас. Вот. Сейчас. Не могу разобраться, как его закрыть. Ну, короче, тут вот такая штучка есть. Ее можно сюда поставить ножками. Вот, чтобы она стояла тут у нас красиво. И чтобы она во всей красе тут стояла. И все на нее смотрели. Красоточка. А теперь давайте узнаем, какой у нее сюрприз. У меня есть водичка. Сейчас я ее возьму. Вот она. И сейчас я ее поставлю сюда пока. Чуть в сторону берите весь этот мусор, все, что у нас осталось после. Вот. Ну, тут даже есть инструкция, как ей играться. Да ладно. Вот. Ага. Так. Кстати, у этих куколок еще и свои сестрички. Они. Итак, берем кружку и набираем воду. Вот она. И кормим куклу.
делать над стаканчиком. Все. А теперь смотрим, что она делает. Нажимаем на головку. А не, мне еще воды мало. Странно. Чуть-чуть еще добавим. Все, вроде все. Так, смотрим, что она делает. Сейчас. У меня почему-то не получается ничего. Может, я ее не так кормлю? Не знаю. Ладно, давайте попробуем ее опустить в воду саму. Она меняет цвет. Так, волос у нее не меняет. Платье тоже. Она не меняет цвет. Значит, надо что-то делать, но я не знаю, что. Что? Не знаю. Ладно, это посадим. Я после съемки обязательно знаю. И потом вам напишу в комментариях. А так. Всем пока-пока.